Сейчас покажу лебедей. Вот приехал на ставок, вон они плавают. Сейчас подъеду ближе. Вон лебеди. Вот это все лебеди белые плавают. Да, их тут много, штук, наверное, так на скидку 50. Вот на меня смотрят. Мотоцикл работает, на меня смотрят все. Ну, я просто ближе подъехать не могу уже. Уже просто некуда ближе подъехать. Но глазом видно четко, не знаю, как на камеру. Чья-то лодка. Взять бы ее поплавать. Кстати, алюминиевая.